Чего ты так пугаешь? Я думал, правда ты там что-то тащишь. В общем, нас голыми руками не возьмешь. Вай, красота какая. О! Его поймал. Думаю, ну все, рыбалка удалась. Вот такусенький маленький карандашик, смотрите. Неужели я сегодня здесь ничего крупного не поймаю? Так не может быть. Всем привет, всем здорово. Сегодня мы выбрались с ребятами на такую спонтанную рыбалку послеобеденную, так сказать, на вечерку. Решили взять с собой спиннинги, удочки, чуть-чуть порыбачить, записать для вас какое-то видео, показать вид нашей природы и, возможно, удастся даже что-нибудь поймать. По такой почти ровной дороге мы добирались до места, ну а я пытался снять какие-нибудь красивые кадры. Тут хотел красиво снять, как проезжает машина. Чё заглохли? Считаю, что за старания Николая можно и лайк поставить. Эту дорогу и брод, который нас поджидал, Ларгус перемахнул и даже бампером не повел. Николай его начал уже надувать лодку. Он использовал свое секретное приспособление. Это что за приспособление у тебя? Это от этого. Как он называется? Я временно забыл слово шуруповерт. Честно сказать, я в этом месте вообще первый раз. Но выглядит оно, конечно, достаточно неплохо. Посмотрите, какие лопухи. Прям по-любому здесь щука должна водиться. А мы здесь вообще на кого будем рыбачить? Блин, карася ловить? Что-то я не помню, бля, эту удочку. Что я взял? А, вот. Мистер я набрал. Не знаю. Мне, видать, запасную взял. Что тут, карась? Карась. Потому что я только спиннинг взял. И это была моей ошибкой. Почему, узнаете потом. Верный театр. Опа. Ну что, поехали. Мы в какой местности вообще находимся? Как это место называется? Садубек — это тоже какая-то деревня, да? Между Поповкой и Садубеком сегодня находимся. Тем временем в погоне за карасем Николай решил спуститься на воду. А я буду потихонечку начинать обкидывать местность. Осенью вроде бы как должна неплохо щука клевать, не грохнуться. Кто-нибудь сегодня мне попадется точно. Вдоль лопухов вот так прям покидать. Я, если честно сказать, такой себе рыбак, конечно. Погода была странная. С одной стороны прохладный ветер, с другой палящее солнце. Я решил снять свою черную куртку, и тут произошел такой фейл. Я не могу магнит убрать с твоей машины. Что делать? Магнит от микрофона удалось поддеть крючком от блесны. Я сегодня буду рыбачить на вот такого простого карасика. Это, мне кажется, самая универсальная приманка для щуки. Стопроцентная, рабочая, в любой местности работает. Ветер начал жестко дуть мне в шею, поэтому я все-таки оделся. Я же говорю, погода странная. Ну что, спустя время и какое-то количество скитаний по этим озерам, я все-таки смог кое-что поймать. Вот в такой яме небольшой мне удалось поймать вот такусенький маленький карандашик. Естественно, я его отпущу. Но это вот мой первый улов. Похоже, что вот это маленькое озерцо усеяно прям вот такими маленькими карандашиками. Это чуть-чуть побольше. Я думаю, что там что-то крупненькое все-таки должно быть. Решил еще вот так вокруг обойти это озерцо, покидать, потому что потенциально, я думаю, что здесь что-то хорошее должно быть все-таки. И снова вот такой карандашик попался. Но я надеюсь все-таки, что здесь что-то крупное есть в этом озере. Еще пару раз попробую и пойду дальше. Может показаться, что я одну и ту же щучку показываю постоянно, но я их отпускаю, они все равно попадают. Я не знаю, ну это вроде бы еще немножко крупнее. Здесь походу по возрастанию. Вот, смотрите, чтобы не думали, что я одну и ту же рыбешку вам показываю. Вижу, как моя блесна уже возле берега на солнышке прям так играет красиво. И сбоку, прям из столы ее атакует щука. Бывает мимо, бывает попадает, но слабо. Одна такая хорошая щучка прям взяла. Я ее уже тянул, крутил и хотел достать камеру, чтобы записать момент, как я ее вытаскиваю. И представляете, в этот момент, когда я вот ослабил тягу, она просто отцепилась. Ну ничего, я думаю, я ее еще поймаю. Если честно, я не особый прям такой рыбак. Я к рыбалке отношусь больше как к отдыху, к разгрузке. И если ты тоже, то обязательно поставь лайк этому видео. Посмотрите вообще, как близко лошади находятся. Вот они буквально гуляют возле меня, не боятся. Попробую к этой белой лошадке подойти, может она даст себя даже погладить. Эй. Не хочет. Может к этой.
Поглажу просто тебя, не бойся. Я просто тебя хочу погладить. Видели? А тут я увидел то, что больше всего я ненавижу. Люди, ну что вы как не люди? Ну зачем вы это делаете? Ну для чего? Ну неужели так трудно просто это в пакетик все с собой забрать? Я не понимаю. Мы такое дело не поддерживаем. Ну, по моему довольному лицу видно, да, что я все-таки поймал то, что я хотел. Смотрите, какая красотка. Ну, в принципе, небольшая щучка. Я по килограммам, если честно, не особо разбираюсь, так навскидку не могу сказать. Перешел, в общем, на другое место, где поглубже. Закинул прям вдоль лопухов, аккуратно, все как по книжечке. И, пожалуйста, вот такой вот неплохой экземплярчик попался. Сразу и настроение поднялось. Здесь прям очень много лопухов, а насколько я знаю, щука любит как раз стоять в лопухах. Где-то, да что такое у меня на руке? В общем, я пытался, но, к сожалению, больше ничего не поймал, поэтому решил пройтись к ребятам, посмотреть, как у них дела. Смотри. Ты в меня верил? Честно скажи, что ты там наловил? Подожди, подожди. О, ничего себе. Какой красавчик. Ну, неплохой, как в Мариновке почти. С заходом солнца заметно похолодало, поэтому я решил вскипятить чайник. Такая ерунда. Простая. Сюда вставляется газовый баллончик. И все, конструкция максимально простая. Вот эта штука переворачивается. Чайник мой любимый, походный. Когда-то давным-давно этот чайник шел у своего друга в гараже. Он был весь грязнющий, закопченный. Ничего себе, воду закрыли. Проворачиваем. И готово. Ставим чайничек. Ха! Че, газ кончился? Попили чайку. С газовой плиткой, судя по всему, ничего не выйдет, потому что здесь в баллоне закончился газ. Хорошо, что я взял с собой треногу. Сейчас посмотрю, может быть, найду где-то какие-то дрова. Сделаем костерок. В общем, нас голыми руками не возьмешь. Принес сюда дров. В кустах сухостой такой небольшой есть. Дрова, конечно, сырые. Ну что, я думаю, сейчас просохнут. Вот и все потухло опять. Дальше я буду молчать для того, чтобы вы лучше прочувствовали атмосферу вокруг. О, смотри. Я сегодня взял специально крупнолистовую заварку. Черную. Черный чай. Пока чай настаивается, давайте я все-таки покажу, что мы сегодня наловили. Карась хороший у тебя вон. Слушай, вот этот еще кабан, смотри какой. Это коляновский. Да? Да, он ловил такой, подкидывал мне. Рыбка плавает по дну, наливайте мне одну. Прям как ты просил, черный. Ожидания мои случились. Как минимум, я приехал за карасем, поймал его. Я, в принципе, тоже так отдохнул, порыбалил. Мою рыбалку сегодня сделал линь, которую я совершенно не ожидал. Удивился. Когда-нибудь я тоже стану таким крутым рыбаком, как Я его вы. поймал, и все такое. До этого был один И карасик, поймаю. по-моему. Его поймал. Думаю, ну все, рыбалка удалась, потому что круче эмоций ты не переживешь здесь. Но впереди нас ждет теплая банька. Если вам понравилось это видео, обязательно поставьте лайк, напишите какой-нибудь комментарий и желательно подписаться.